Все возьмите себе оружие. Это нам понадобится. Перезаряжаю. Перезаряжаю. Тут повсюду слизь. Перезаряжаю. Ты вообще видишь, в кого стреляешь? Перезаряжаю. Какого черта ты продолжаешь палить по Мне мне? еще рано чувствовать себя. Сейчас. Магазину. Они тебя валят уже в который раз. Боюсь, что следующий может... Спасибо, за мной должок. Бомба. Ты простишь меня? Ладно. Сюда. Если кому-то интересно, я могу вот умереть. Беру таблетки. Оружейный магазин вниз по лестнице. Перезаряжаю. Рабочий. Осторожно. Если кому-то интересно, я вот могу умереть. Перезаряжаю. Вы только посмотрите на это. Боеприпасы. Здесь есть оружие. Конечно, это все некрасиво, но мы живы. Мне надо срочно Вот полечиться. оружие. Здесь есть боеприпасы. Оружие! Я баррикадировался здесь на крыше с целой кучей практически. Забыл захватить кол. Итак, вот мое предложение. Если вы достанете мне колы вон в том магазине, я расчищу вам путь к торговому центру. То есть мы тебе выпить и закусить, а ты расчистишь. Новость дня. Рошель, похоже, не выживет. Таблетки. Намного лучше. Это может нам пригодиться. Вот, это поможет. Я хочу Таблетки отдать мне это тебе. пригодятся. Так-то лучше. Если кому-то интересно, я вот могу умереть. Здесь боеприпасы. Беру колу. Малыш, это он! Если кому-то интересно, Эй, осторожно! Сами живите друг друга. Осторожно. Эй, я достал колу. Осторожно! Рошель, похоже, не выживет. Сохранить воздух. Может, хватит уже, а? Перезаряжаю. Я тебя слушаю. Я же говорил, супер! Отлично, мы на верном пути к торговому центру. Огнеупорный зомби! Ура! Парень, убери от меня эту штуку. Перезаряжаю.
машину. Так, в пунктах эвакуации обычно бывает оживление. Дал. Все внутрь! Мне надо... Лечусь! Прикройте! Ну вот, теперь совсем другое дело. Давайте живо внутрь! Все сюда! Все внутрь! Да что вы там делаете, черт побери? Живо внутрь! Все внутрь! Осторожно! Эй, скорее внутрь! Осторожно! Я не знаю, кто первый начал. Ну давайте уже черт, закончим. все внутрь! Стрелять по своим. Прекращай уже это дело. Осторожно! Эй, давайте все живо внутрь! Быстрее, все внутрь! Парень, убери Перезаряжаю. от меня эту штуку. Эй, вы, живо внутрь! Эй, Ну все, вечеринка закончена.